Здравствуйте, кто меня смотрит. Вот, хотелось бы поделиться опытом ремонта вот таких блоков питания самарской фирмы Рубеж. Их, значит, этих блоков, вот рассказать про типичные неисправности этих блоков. Значит, что мне часто всего приходилось менять? Вот этот конденсатор C9. Вот, на этой вот схеме 2-амперном. Потом вот у нас урезанный вариант 2-амперный. Тоже такая же вот она схема, если видно. Вот тоже урезанная. Но обозначение конденсатора C9. Так, что дальше? Дальше у нас 1,2 ампера. Эвапор. Схема собрана по той же схеме. И конденсатор. Вот он. Тот же конденсатор C9. Значит, конденсаторы эти. Вот он выпаянный, исправный. 100 микрофарад, рабочее напряжение 25 вольт. Значит, меняю я их обычно 100-200 микрофарад и напряжением 35-50 вольт. И все восстанавливается, как ни странно. Он запускается. Значит, признаки неисправности. Просто не включается никаким способом сеть. Значит, напряжение на мосту есть, на конденсаторе высоковольтном есть, а запускаться не запускается. А не запускается он из-за чего? Вот шим-контроллер, который управляет как бы всем вот этим транзисторами, преобразователем, в общем. Шим-контроллер UC3844. И конденсатор у него стоит в цепи питания по 7-й ноге. Вот можем глянуть на схеме. Вот она. Плоховато видно. Да, вот он. Вот он тут. И вот таким, значит, у нас способом было восстановлено 20 штук, наверное, это точно. Уже на 3-й десяток перевалило вот этих вот блоков питания. Вот в одном тут была нетипичная, как говорится, неисправность. Он взорвался варистор в первичной цепи. Конденсатор этот пока рабочий. Значит, что тут еще может быть? Могут быть только вот конденсаторы C26, C20. Все, больше тут особо-то ломаться нечему. Они, как говорится, я бы сказал, довольно-таки надежные. Вот эти эвапоры долго работают. Вот. Ну, после замены конденсаторов, по крайней мере, пока, по году они уже отработали. Будем смотреть дальше. Как говорится, мониторить и смотреть, что с ними будет дальше. Ну вот, вкратце, и все вроде бы.